здесь для того, чтобы не только поменять изменение всех журналистов Украины, которые погибли, исполняли свои обязанности, но и для того, чтобы выразить всем тем, кто сегодня доносит до людей правду о том, в каких условиях мы живем, в какой стране мы сегодня живем и что нужно сделать для того, чтобы мы стали жить лучше. Профессия журналиста – это публичная профессия. Многие другие певцы поют песни, фокусы ä, показывают фокусы, а журналисты должны говорить людям ä, правду. У каждого из нас есть выбор говорить о том, что, что мы видим вокруг. Можно все преподносить только в Черном свете и вижу, а наоборот, приглашать. Но наша задача состоит в том, чтобы что говорить то, Наши коллеги, вот, вот честно выполняя свой долг. И вот, выражая солидарность с ними, мы в первую очередь заявляем о том, что мы признаем то, что все, что они делали, это было сделано правильно. И наша обязанность, наверное, следовать их примеру. Я не говорю о том, что журналисты искали какую-то опасность, они просто честно должны выполнять свой долг. И если мы все будем вредно, откровенно говорить о том, где мы сегодня живем, ну, наверное, наша задача будет выполнена. И никто не будет обвинять нас в том, что мы какие-то продажные люди. Ну, Обыватели обычно так развиваются, наши, продажные люди, а когда журналист погибает, говорят, что это безумие погиб. Но на самом деле это не безумие, это просто честный люди. Давайте поменим их немного на